Мастерская Бека из Самарканда прислала нам свои работы. Это вот так мастер выглядит. Это Бек. И смотрите, какие он делает работы. И самое интересное, какое количество, насколько плодотворна эта мастерская Бека в Самарканде, которая вот занимается серьезной работой. Это и камины, и барбекю, и вот такие вот, смотрите, умывальники. Все это сделано с цемента, заборы. Вы очень много фильмов видели этой мастерской и очень много различных малых форм. Вот смотрите, бочки, цветочники. То есть все это поставлено на поток. И это уже является просто работой, которую выполняет эта мастерская быстро, качественно и в больших количествах. Ну вот смотрите, вот камины, барбекю. То есть есть фильмы. При желании можно набрать мастерская Бека. И у него есть свой YouTube канал, где он подробно показывает свои работы. И есть что посмотреть. И много идей интересных. То есть это реальный мастер, который имеет большой стаж работы и большое количество работ.